Всем привет! Ну что, перевернули календарь, на дворе 3 сентября. Вы уже почувствовали осенние дожди? И солнца вам уже не хватает? Команда «Студия 11» поможет поднять настроение. Ловите ударную дозу положительных эмоций. Погнали! Витаминки для детей. Укрепляем организм. Не женская тяга. Спортсменка из Коми привезла золотую медаль. Воздушные шары, которые радуют всех. Поднимаем настроение. Для начала заглянем в народный календарь. Сегодня день Фадея-проповедника. На Фадея было принято убирать лен. А поскольку в этот день вспоминали мученицу Васу Алонскую, то при работе говорили: «Баба Василиса альнах радеет». Сжав лен, его раскладывали на лугах ради улежания. Другими словами, чтобы из него вышла лишняя влага, и он стал мягким и гибким. Наблюдали в этот день и за погодой. Если на Фадея небо чистое и солнце светит ясно, то того же можно ждать еще на 4 недели вперед. Вот, казалось бы, на столе столько фруктов и овощей, зелени, орехов, и при этом все свежее, все с огорода, но все же ребенок часто простужается, в школу ходит вялый, и вот тут каждый родитель может задать вопрос: неужели правильного питания недостаточно? Что еще необходимо ребенку для поддержания иммунитета? Узнаем мнение специалиста. Мне часто задают вопрос: нужно ли пить витамины или достаточно хорошо питаться? Отвечаю: как хорошо бы вы ни питались, витамины пить нужно. От нехватки витаминов страдает весь организм. Снижается иммунитет, нарушается работа нервной системы, страдает желудочно-кишечный тракт. Развиваются такие заболевания, как анемия и рахит. У нас на севере, в Коми, нехватка таких витаминов, как А, С, группы В, D, ПП. Не хватает таких микроэлементов, как йод, железо, кальций, магний. Конечно, все эти витамины и микроэлементы есть в продуктах, но чтобы восполнить дневную норму, нужно съесть очень много. Например, для того, чтобы первокласснику восполнить дневную норму витамина А, ему ежедневно нужно съедать полкилограмма моркови. Дети столько съесть не могут. Поэтому необходимо пить витамины и минеральные комплексы. А какой подойдет вашему ребеночку, нужно посоветоваться с доктором. Пейте витамины, не болейте. Здоровья, малышня! Что вы представляете, когда говорят про девушек, которые тренируются в спортзале? Розовые гантели? А как насчет женского пауэрлифтинга? В Румынии на первенстве мира по пауэрлифтингу выступила сыктывкарка Анжелика Батурова. Она установила новый рекорд Республики Коми. Какой? Узнаем прямо сейчас. Анжелика, привет! У нас в студии не только Анжелика, но и Екатерина. Екатерина, вы являетесь теперь тренером Анжелики, верно? Да, все верно. Рад вас видеть. Что за рекорд, Анжелика, вы установили? Давайте, делитесь. Установила рекорд в приседаниях 147,5 килограмм и в сумме. Тяжело ли было устанавливать такой серьезный рекорд? Ну, довольно тяжело. Как долго вы готовились к этому выступлению, Катя? Подготовка началась изначально к первенству России. Соответственно, там мы заняли также золотую медаль, первое место. А когда это было, кстати? Это было в марте. Там стало известно, что мы попадаем в сборную и поедем дальше на первенство мира. И там уже золотая медаль. Да, по номинации предварительной мы шли вторые, но в упорной борьбе заняли первое место. Круто. Поздравляю с золотой медалью вас, девочки. Что для тебя, Анжелика, сложнее? Приседание, жим или тяга? Мне кажется, все сложно, да? Ну, сложно, конечно, все. Тяжелее всего дались приседания. Почему? Ну, и эмоционально там. То есть нужно было настроиться, да? Да, настроить тяжело было. А как например, с жимом, с тягой? Как настраиваетесь вообще перед выступлением? Тренер настраивает. Мотивация, да? Да. Как давно занимаетесь пауэрлифтингом? С 2017 года. А вы, Екатерина? Вы уже ведь тренер, я знаю, с этого года вы стали тренером. Да, тренером я работаю уже с 2021 года, а так я сама тренируюсь с 2008 года. С Анжеликой, соответственно, тоже с этого года только начали работу. Раньше она тренировалась
дома в Троицко-Печорске, а на данный момент она учится в Сыктывкаре. Катя, ну вот тренироваться вроде бы как-то самой, может быть и легко, может быть в чем-то и тяжело, а вот тренировать, это же такая ответственность. Тяжело ли тренировать? Тренировать гораздо тяжелее, эмоциональнее, потому что переживаешь за каждого спортсмена, как он себя чувствует, как у него что получится. А со своими страхами, так скажем, перед помостом я уже умею обращаться. Анжелика, вот ты узнала в марте о том, что ты едешь в Румынию, правильно? Было ли вот такое сомнение, поеду, не поеду, а вдруг я там не смогу? Вот было такое сомнение? Было, конечно, да, сомнения. Но ты с этим справилась и все-таки выступила. Да. Как вас встретила команда Румынии вообще, вот организаторы? Ну, как вы в условиях пандемии вот прошли эти соревнования? То есть, как Ну, вас встречали? Анжелике просто не с чем сравнивать. Для нее это первый такой высокого уровня старт. Ранее она ездила только на первенство России. По своему опыту могу сказать, что с технической точки зрения соревнования прошли хорошо. Именно была очень скомканная зона разминки и зрительская зона. То есть посторонних туда не пускали. Соответственно, был пропускной режим. А вот серьезные ли были у вас соперники? Ну, довольно, да. То есть конкурентность была на высоком уровне, правильно? Ну, за первое место борьба была. Ну вот вы победили. Ну и финальный вопрос, почему вы выбрали именно этот вид спорта? Серьезный, сложный, порою даже невозможный. Ну, до пауэрлифтинга я другие виды спорта пробовала, но мне не получалось. А в пауэрлифтинге у меня вот начало получаться, и потом пошло уже. Екатерина, что самое главное в этом виде спорта? Вот самое-самое такое. Не знаю, как в любом виде спорта, наверное, упорство все-таки. Цель идти к ней, потому что всяких ошибок, преград, расстройств очень много. И вера в себя, да, Да, безусловно. не только, чтобы сам верил в себя, чтобы окружающие, родные верили в тебя. Тогда всё Большое получится. спасибо, что пришли к нам в гости. Поздравляю с победой. Желаю дальнейших побед и успехов в спорте. Спасибо. Спасибо. Друзья, как вы думаете, что может обычный день сделать праздничным? Улыбка, чашка кофе? Мой ответ – воздушные шары. Ну вот представьте, заходите вы на работу, а там большая композиция из надувных шаров. Ну приятно же? Конечно, приятно. А вот как правильно выбирать воздушных друзей, узнаем в нашем сюжете. Воздушные шары могут подарить радость любому человеку от мала до велика. И все же к покупке воздушных шаров нужно подходить так же серьезно, как к выбору подарка. Давайте разбираться. Латексные и фольгированные шары. В чем плюсы и минусы? Фольгированные шары, конечно, летают дольше, чем латексные, за счет того, что латекс более пористый, и гелий покидает стенки шара, даже несмотря на обработку, гораздо быстрее. В среднем латексный шар летает от 3 дней до нескольких недель, а фольгированные же шары летают от 1-2 недель до нескольких месяцев. И еще плюс латексных шаров – недорогая стоимость и возможность создавать милые композиции, например, вот такие. Недостаток – надувать их нужно прямо перед праздником, в отличие от фольгированных шаров. Их срок годности гораздо выше, но минусы тоже есть. Из минусов, самый большой, пожалуй, минус фольгированных шаров – это их невозможность использования при холодной погоде. То есть, как только мы шарик надуваем в теплом помещении, выйдя на улицу, там, где температура ниже, фольгированный шар становится мягким и не очень красивым. То есть, эту проблему никак не решить, это физика. Гелий расширяется в тепле и сужается на морозе. А если все же решаем самостоятельно купить шары? Секрет выбора прост. Качественные, приятно пахнут и не оставляют следов. А вот латексные еще и не слипаются. В домашних условиях шарики у нас люди всегда надувают ртом, но делать так не рекомендую лично я, потому что шарики с завода приходят в упаковках. Для того, чтобы шарики в упаковках не слипались между собой, их присыпают специальным тальком. Тальк этот, конечно же, содержит химический состав, нехороший, поэтому надувать ртом шарики я категорически не рекомендую. Проще использовать вот такой двухходовой насос,
стоимость его не так велика, но зато он сэкономит вам гораздо больше здоровья, нежели вы потратите денег. Есть еще один лайфхак. Все латексные шары стандартного размера 30 сантиметров. Но если его сразу надуть, он будет на 2 сантиметра меньше. Поэтому сначала шарик надуваем, потом сдуваем. Такой процесс повторяем несколько раз. И вуаля, ваш воздушный друг становится больше 30 сантиметров. Конфетти в шарике мы добавляем для того, чтобы сделать композицию более необычной. Я вам сейчас покажу их. Они помещаются в прозрачные шары и создают такой эффект роскоши или шарма, наверное, даже можно сказать, придают общей композиции. Что ж, там, где воздушные шары, там всегда улыбки. Мы подошли к экватору нашей программы. Возьмем небольшую паузу и вновь увидимся. Не переключайтесь. Это солнечная программа «Студия 11». Поднимаем настроение и заряжаем энергией на целый день. Вот что нас ждет. Сказки о ремеслах Коми-края. Читаем вместе. Новое открытие Севера. Прогулка по мастерским художников. Музыкальная пауза. Привет из Усть-Вымского района. Только-только вышла из типографии книга «Сказки о ремеслах Коми-края». Это короткие шуточные рассказы о народных промыслах, которые сохранились до наших дней. Над книгой работала молодая команда, писатель Дарья Федоркова, иллюстратор Елена Сакерина, дизайнер Анелия Лянцевич. А вдохновила на создание такого сборника Коми-ремесленная палата. По пятницам мы будем читать отрывок из сказок и предлагать варианты ответов, как эта история закончилась. Вы можете поделиться своим мнением в группе Юргена ВКонтакте, а еще написать свой финал сказки. Автор самого интересного текста получит в подарок от Коми-ремесленной палаты вот эту книгу. Мы находимся в Национальной детской библиотеке имени Маршака в зале, который называется «Тихая сказка». Это самое лучшее место, чтобы прочитать историю о ремеслах Коми. Мастер Михайло с капом чудеса творил. Его утицы не то что на губернаторском, на царском столе стояли с оленями да вареньями. К работе резчик подходил основательно. Долго ходил по лесам, искал подходящий кап. Долго присматривался к наросту, какую форму имеет, на что похож, какой утварью станет, какого зверя отобразит. В один из походов в лес случилась с Михайлой удивительная вещь. Набрел он на огромную пушистую березу, у разветвления корней которой вырос огромнейший кап размером с баню. Мастер глазам своим не поверил, что в природе такое может быть. Выходит, может. Ходил вокруг да около, примерялся, как такую махину в деревню доставить, что сделать из нее интересного. Думал, да и придумал. Что же придумал мастер Михайло? Что он сделал из гигантского капа? Выбираем один из 3 вариантов в группе Юргена ВКонтакте. Первый вариант – дом, второй – лодку, третий – сани. Еще вы можете придумать свой вариант сказки. До встречи в следующую пятницу. Каждый вечер родители задумываются над тем, чем занять ребенка, чтобы и весело, и с пользой. Нет, не нужно бежать в магазин и покупать настольные игры. Все это можно сделать дома. Вам понадобится смекалка, творчество, а что еще, расскажет специалист. Попит – игрушка хит. Сейчас ее можно увидеть в руках у детей разного возраста. Как же с ней можно играть? Конечно, давить на попурышки. Говорят, это очень успокаивает. А давить можно не просто так. Например, устроить соревнование. Кто из вас быстрее продавит все эти попурышки? Если у ребенка один попит и он играет один, предложите ему пройти это испытание на время, засечь секундомер, показать стрелку, заодно познакомитесь с временными промежутками секунда, минута. Думаю, за это время он обязательно справится. Давить на попурышки можно не только одним пальчиком, а сразу 2. А можно усложнить задание. Пальчик левой руки будет давить на попурышки сверху вниз,
а пальчик правой руки снизу вверх. Поехали! Какой пальчик справится быстрее? А можно придумать программу ритм. Например, надавили, хлопнули, надавили, стукнули. И в таком ритме продолжать вместе с ребенком. На попите можно и порисовать. Например, нарисовать определенную фигуру или цифру. Какая цифра получилась? 1. Нарисовать можно не только пупырышками, но и другими предметами, например, фасолью или бусинками. Я загадала число. Оно больше 3, но меньше 5. Попробуйте на попите сделать, сконструировать эту цифру. Думаю, ребенку больше всего понравится игра «Найди клад». Когда мы возьмем любой маленький предмет, ракушка, фасолинка, горошинка или бусинка, и прячем от ребенка, когда он закрыл глазки, под любую ячейку. Теперь ребенку ставим задачу как можно быстрее найти, под какой пупырышкой спрятался клад. И практическим способом ребенок находит, в какой ячейке спрятался клад. А можно ребенку предложить подсказки, где же спрятался этот клад. В самом верхнем ряду, в центре. Определяем вместе с ребенком, где же будет самый верхний ряд и где будет центральная пупырышка. Пробуем. С первого раза нашли клад. Думаю, самая большая ценность – это когда вы играете с ребенком вместе. Новое открытие Севера. Под таким названием идет первая Северная биеннале, приуроченная к столетию нашей республики. 11 художников со всего земного шара покажут, чем их вдохновила земля Коми. Как идут последние приготовления к выставке, узнала Алена Туркина. Техника полировки глины до красивого блеска без использования глазури называется лощением. Это древний прием декорирования, которым традиционно обрабатывали свои изделия коми-умельцы. С этой техникой художника Аннушку Браше познакомили мастера Дома народных ремесел «Зарань» в рамках проекта «Коллаборация» первой биеннале «Новое открытие Севера». Мы здесь видим сосуды, женщину, которая состоит из этих сосудов. И, конечно, бы хотелось узнать, как пришла идея, точнее, в чем главный смысл вот этих вот 3 композиций. Главный смысл, конечно, это народное искусство коми, которое меня впечатлило еще в 2018 году, когда я впервые попала на Лут и на горку, то есть в Ижму и в Исцильму, и увидела необыкновенные пояса. То есть, что это сохранилось, что это такого высокого. То есть, я увидела в этом арт-уровень. То есть, это не какое-то там сувенирное производство, а это настоящее творчество. И мне захотелось сделать работу, взаимодействующую как раз с этим. И я придумала такой проект, что в коми большое значение имеет женщина. И женщина – это очень сильный персонаж, который держит дом, семью, всю жизнь, в общем-то, выстраивает. Но и у нее есть еще и пояс. Пояс – это оберег, что она им украшена, она им подпоясана. Но что это? Это ее стягивает или наоборот, это ее красота и сила. Сами пояса по себе необыкновенной красоты, и это качество древнейшее на бердечке, что можно сделать малюсеньким ткацким станком такую красивую вещь. На самом деле, я думаю, что очень много сил, энергии, материала было использовано, было потрачено в ходе составления этих композиций, этих скульптур. И тут, конечно, назревают вопросы, как много людей занимались созданием этих работ, как долго это все делалось и сколько материала на это ушло. Как вы видите, это очень крупная скульптура для керамики, поэтому одному человеку здесь невозможно было. То есть здесь участвовало по керамике еще 2 человека из Зарани, мастера, Татьяна и Лариса. По поясам будет 3 мастера еще. То есть итого 6 человек. Материала очень много. Хотя бы, чтобы поднять один такой горшок, надо уже где-то 8-10 килограммов. Плюс другой, значит, на одну скульптуру это больше 20. На все, я думаю, мы уже за 100 давно перевалили. И что тоже очень интересно и ценно, это глина красная, местная, выльгарская. Ее же здесь же копают
ее здесь же и готовят местные мастера. Подготовка к выставке идет полным ходом, и хотя открытие совсем скоро, многое нужно доработать. Вот и в другой мастерской Дома народных ремесел работа кипит. Для художника-живописца Виктории Кошелевой берестоплетение стало неким экспериментом. Путеводителем в этот мир бересты стала мастер Александра Поздеева. В планах представить зрителю несколько масок. Маски, потому что я работаю над темой театральности и пытаюсь переосмыслить сезон русских балетов. И из-за того, что я живу и в России, и в Европе, тоже такой, союз какой-то венецианской карнавальности и русской этнографичности, все эти языческие символы и плюс материал совершенно характерный для России, береста. То есть это такой многослойный пирог символов, который в итоге стал формой маски. И он очень символичный и для меня, и для России, и для Европы в том числе. Береста, ветки, сосновый корень и коряги, как и глина, тоже местные. Мастера сами собирали и подготавливали сырье в преддверии нового учебного сезона. А теперь перенесемся в Дом художника. И его мастерские заполонили участники биеннале. Творцы из Франции приехали пару недель назад. За это время успели немного погрузиться в культуру коми-края. Наша история, то есть работа всех втроем, мы уже начинали работать год назад в Париже. И у нас каждая выставка – это, получается, проект, когда мы каждый со своим взглядом изучаем, скажем так, местность и воссоздаем своего рода такое архитектурно… Surtout qu'on travaille avec l'environnement immédiat, que chaque exposition est le produit de son propre milieu. То есть каждая рассматривает именно местность вокруг себя, и каждая является таким своего рода отражением. То, что мы впитали, то, что мы увидели, и мы создаем такого своего рода сценографию, архитектуру на этот сюжет. Завтра вы можете узнать мысли и образы тех, кто познакомился с нашей республикой совсем недавно, и, возможно, открыть для себя новые стороны нашего родного края. Более подробно о первой коми-биеннале можно узнать в специальном репортаже «Новое открытие Севера» 16 сентября. Наша программа подошла к концу. Желаю вам отлично провести этот день, почаще улыбаться и дарить любовь своим близким. Напоследок пламенный музыкальный привет из Усть-Вымского района. Народный хор «Асыв». Смотрим и подпеваем. Мелодин мортицилеем. О, да, когда Екатерина Булюк доставы сослом ставы синчи земной лечит гагербок. О, да, когда Екатерина Булюк доставы сослом ставы синчи земной лечит гагербок. Локте ничит, локте шанит, кортир даст, как я мы сарну, а миянку миянит, ветты мы на дабуняр. О, да, когда Екатерина Булюк доставы сослом ставы синчи земной лечит гагербок. О, да, когда Екатерина Булюк доставы сослом ставы синчи земной лечит гагербок. А быть те томе дюричок, та быть те шок се огнате, век на шила, век на юг, та век на олем шисок плет. О,